когда сникала тут, жди, когда жара, жди, когда других не ждут, и забудешься рано. Жди, когда детали вместе с писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я боюсь. Не желаю добра всех, кто знает на эти пути, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпить горько вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертцам на зло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять мне ждавшими, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Thank you.
зеленый глаза цвет, но любит он и днем, и ночью посвященный. Все ходит под и кругом, идет направо, песни зовут, налево сказку говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках, среди невиданных зверей, избушка там на курьих ножках, стоит из окон пустырей. Там лес и дом, где любой, там заветный фронтон, нам предвещанный пустой, и где зацепить из их прекрасных, чередой звон выходит ясно. А с ними дядька их морской, там Калевич мимоходом меняет грозного царя, там в облаках, перенагородом, через леса, через моря, к луну несет богатыря, в темнице там царевны души. А в мире волки верно служит, там ступа с бабой идет, идет сама собой. Там царь Кощей на платке чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. Thank you.
Thank you.
сметане, изжарила в масло и положила на окошечко постудить. Колобок полежал, и вдруг покатился с окна на лавку, с лавки на пол, по полу двери, перепрыгнул через порог в сени, и в сени на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота, дальше и дальше. Катится колобок по дороге. Колобок, колобок, я тебя съем. Нет, не заяц, я тебе песенку спою. Я колобок, я колобок, румяный бог, румяный бог. Помогайте, посветлый стыдом, возьмите мне все. На окошке я остановил, бабушки ушел. Я в бабушки ушел. Thank you.
И славен буду я, да хоть в подобном мире жив будет хоть один день. Пойду-ка домой, если я
это я, меня не укусит собака моя, она мне встретит, бежал ворот. Если я, это не я, Иркутский разобьет. По кропа скучала старушка, чуть свет, залаяла громко собака в ответ. Старушка присела, собака своя и тихо сказала, ну значит, не я. Thank you.